Нельзя назвать эти условия незвычными, потому что я думаю, что впредь эти условия будут обычными. То есть это связано с глобальным изменением климата на планете, в том числе на нашей территории. Поэтому без таланта и любви к земле прикасаться нельзя. Вот для этого нужно, чтобы выжить в таких условиях, нужно, нужно строгое соблюдение технологий. Применение адаптогенных препаратов значит, имеет все большее и большее значение. Вот, потому что растение, находясь в экстремальных условиях, должно каким-то образом быть защищено. Вот пример этого года показал, что обычное стандартное применение гербицидов Значит, привело к значительному снижению урожайности то есть мы в частности в нашем хозяйстве тут экстрема было добавлено